Вот старые деревянные полы в хрущевке. Очень сильно скрипят. Походи. Ужасный скрип. Так, ищем лаги. Тут 10 слоев краски, и гвоздей не видно. Берем магнит неодимовый и начинаем искать. Вот, прилип. То есть лага идет здесь. Тут гвоздя нет. Тут есть. То есть гвозди набиты через одну доску. Но хотя бы мы сейчас знаем, где идет лага. Я так вот очерчу, отмечу, где идет лага. И будем на саморезы все это прихватывать. То есть лаги-то они есть. И расположены на нормальном расстоянии, где-то 60-70. Да, вот следующая лага здесь. То есть тут и вот тут. И так вот лаги идут. Ну все, прокрутили по лагам саморезами на 80. Топчись. Все, скрипа больше нет. Ничего не скрипит. Все, ковролин постелили. По лагам саморезы прокрутили. Ничего не скрипит. Иди походи вот здесь. Все, никакого скрипа.